Сын мой, не забывай моего поучения, и в сердце храни мои повеления. Они продлят твою жизнь на много лет и принесут тебе мир. Да не покинут тебя любовь и верность, обвяжи ими свою шею, запиши их на дощечке сердца. Тогда ты найдешь расположение и доброе имя у Бога и у людей. Доверяй Господу от всего сердца и не полагайся на собственный разум. Познавай Его во всех своих путях, и стези твои Он сделает ровными. Не будь мудрецом в своих глазах, почитай Господа и избегай зла. Это принесет здоровье твоему телу и укрепит твои кости. Чти Господа своим достоянием, первыми плодами от всех своих урожаев. Тогда наполнится до отказа твои амбары, и молодое вино переполнит твои давильни. Сын мой, не отвергай наказания Господнего и не злись на Его укор, ведь Господь наказывает того, кого любит, как отец сына, который ему угоден. Блажен тот, кто находит мудрость, и человек, который обретает понимание, потому что мудрость — выгоднее серебра и приносит больше доход, чем золото. Оно дороже драгоценных камней, ничто из желаемого тобой не сравнится с ней. Долгая жизнь в ее правой руке, а в левой ее руке — богатство и слава. Пути ее — пути приятные, и все стези ее — мирные. Дерево жизни — оно для тех, кто ею овладеет. Счастливы те, кто ее удержит. Мудростью Господь основал землю, разумом утвердил небеса, знанием Его разверзлись бездны и сочатся росой облака. Сын мой, храни здравомыслие и рассудительность, не теряй их из вида. Для тебя они будут жизнью, украшением для твоей шеи. Тогда пойдешь по пути своему в безопасности, и ноги твои не споткнутся. Когда ляжешь, не будешь бояться. Когда ляжешь, сон твой будет сладок. Не бойся внезапной беды и гибели, что поразит нечестивых. Потому что Господь будет твоей надеждой и сохранит твои ноги от западни. Не отказывай в благе тем, кто его достоин, когда это в твоей власти. Не говори ближнему: «Приходи-ка попозже, я дам тебе завтра, когда у тебя есть то, что он просит». Не замышляй зла против ближнего, который без опаски живет рядом с тобой. Не ссорься ни с кем без повода, когда тебе не причинили зла. Не завидуй жестокому и не избирай ни одного из его путей, потому что мерзок Господу коварный, а праведным он доверяет. На доме нечестивого – Господне проклятие, но жилище праведных Он благословляет. Он высмеивает насмешников, но смиренным Он дает благодать. Мудрые унаследуют славу, а глупцы получат бесчестие. Сын мой, не забывай моего поучения, и в сердце храни мои повеления. Они продлят твою жизнь на много лет и принесут тебе мир.
да не покинут тебя любовь и верность. Обвяжи ими свою шею, запиши их на дощечке сердца. Тогда ты найдешь расположение и доброе имя у Бога и у людей. Доверяй Господу от всего сердца и не полагайся на собственный разум. Познавай Его во всех своих путях, и стези твои Он сделает ровными. Будь мудрецом в своих глазах, почитай Господа и избегай зла. Это принесет здоровье твоему телу и укрепит твои кости. Чти Господа своим достоянием, первыми плодами от всех своих урожаев. Тогда наполнятся до отказа твои амбары, и молодое вино переполнит твои давильни. Сын мой, не отвергай наказания Господнего и не злись на Его укор, ведь Господь наказывает того, кого любит, как отец сына, который ему угоден. Блажен тот, кто находит мудрость, и человек, который обретает понимание, потому что мудрость выгоднее серебра и приносит больший доход, чем золото. Она дороже драгоценных камней. Ничто из желаемого тобой не сравнится с ней. Долгая жизнь в ее правой руке, а в левой ее руке — богатство и слава. Пути ее — пути приятные, и все стези ее мирные. Дерево жизни она для тех, кто ею овладеет. Счастливы те, кто ее удержит. Мудростью Господь основал землю, разумом утвердил небеса. Знанием Его разверзлись бездны,
и сочатся росой облака. Сын мой, храни здравомыслие и рассудительность, не теряй их из вида. Для тебя они будут жизнью, украшением для твоей шеи. Тогда пойдешь по твоему пути в безопасности, и ноги твои не споткнутся. Когда ляжешь, не будешь бояться. Когда ляжешь, твой сон будет сладок. Не бойся внезапной беды и гибели, что поразит нечестивых. Потому что Господь будет твоей надеждой и сохранит твои ноги от западни. Не отказывай в благе тем, кто его достоин, когда это в твоей власти. Не говори ближнему: «Приходи-ка попозже, я дам тебе завтра», когда у тебя есть то, что он просит. Не замышляй зла против ближнего, который без опаски живет рядом с тобой. Не ссорься ни с кем без повода, когда тебе не причинили зла. Не завидуй жестокому и не избирай ни одного из его путей, потому что мерзок Господу коварный, а праведным он доверяет. На доме нечестивого — Господне проклятие, но жилище праведных Он благословляет. Он высмеивает насмешников, но смиренным Он дает благодать. Мудрые унаследуют славу, а глупцы получат бесчестие. Thank you.
не забывай моего поучения, и в сердце храни мои повеления. Они продлят твою жизнь на много лет и принесут тебе мир. Да не покинут тебя любовь и верность, обвяжи ими свою шею. Запиши их на дощечке сердца. Тогда ты найдешь расположение и доброе имя у Бога и у людей. Доверяй Господу от всего сердца и не полагайся на собственный разум. Познавай Его во всех своих путях, и стези твои Он сделает ровными. Не будь мудрецом в своих глазах, почитай Господа и избегай зла. Это принесет здоровье твоему телу и укрепит твои кости. Чти Господа своим достоянием, первыми плодами от всех своих урожаев. Тогда наполнится до отказа твои амбары, и молодое вино переполнит твои давильни. Сын мой, не отвергай наказания Господнего и не злись на Его укор, ведь Господь наказывает того, кого любит, как отец сына, который ему угоден. Блажен тот, кто находит мудрость, и человек, который обретает понимание, потому что мудрость выгоднее серебра и приносит больше доход, чем золото. Оно дороже драгоценных камней, ничто из желаемого тобой не сравнится с ней. Долгая жизнь в ее правой руке, а в левой ее руке богатство и слава. Пути ее – пути приятные, и все стези ее – мирные. Дерево жизни она для тех, кто ею овладеет. Счастливы те, кто ее удержит. Мудростью Господь основал землю, разумом утвердил небеса. Знанием его разверзлись бездны и сочатся росой облака. Сын мой, храни здравомыслие и рассудительность, не теряй их из вида. Для тебя они будут жизнью, украшением для твоей шеи. Тогда пойдешь по пути своему в безопасности, и ноги твои не споткнутся. Когда ляжешь, не будешь бояться. Когда ляжешь, сон твой будет сладок. Не бойся внезапной беды и гибели, что поразит нечестивых, потому что Господь будет твоей надеждой и сохранит твои ноги от западни. Не отказывай в благе тем, кто его достоин, когда это в твоей власти. Не говори ближнему: «Приходи-ка попозже, я дам тебе завтра», когда у тебя есть то, что он просит. Не замышляй зла против ближнего, который без опаски живет рядом с тобой. Не ссорься ни с кем без повода, когда тебе не причинили зла. Не завидуй жестокому и не избирай ни одного из его путей, потому что мерзок Господу коварный, а праведным он доверяет. На доме нечестивого Господне проклятие, но жилище праведных он благословляет. Он высмеивает насмешников, но смиренным он дает благодать. Мудрые унаследуют славу, а глупцы получат бесчестие.